Итак, приветствую вас, друзья мои, и хочу рассказать про наш город Новороссийск. То, что у нас сейчас в городе Новороссийске объявлено штормовое предупреждение. Дует очень сильный ветер. Дует сильный ветер, такой же сильный, как последний раз был в феврале 2012 года. Вот такой же сильный ветер и сейчас дует, только сейчас не февраль, а апрель 2013 года. То есть ветер дует очень сильный, как было в феврале в прошлом году, в 2012. То есть мне кажется, что дальше, но я не знаю сколько метров, но очень сильные. Мне кажется, что даже может, это в некоторых случаях, даже может, машину перевернуть, правда, не может, но некоторые люди так думают, что может и машину перевернуть такой ветер. Ну, по крайней мере, деревья валит. Вот я шел по городу, видел несколько деревьев упало в некоторых районах. Но вот в Приморском районе несколько деревьев упало в городе Новороссийске. Потом что еще? Ну, это по районам еще в магазин можно кое-как ходить, и то ветер может сдуть куда-нибудь. Многих людей так уже сдувало. Ну как сдувало? Не совсем сдувало, но по крайней мере с дороги там сдувало, бросало, там люди падали некоторые от такого ветра. Это вообще сверхъестественная погода, это аномальная погода. Действительно аномальная погода, действительно такого не может быть, а оно есть. То есть такое только в сказках было раньше, что такой ветер только писатели-фантасты писали. Но у нас единственный город такой в Новороссийске, необычный, где дует такой ветер. Ветер называется Бора. Это Бора, то есть такое вот название. Но а что касается моря, возле моря вообще опасно ходить. Может это ветер в море сдуть. Так что это я предупреждаю вас, граждане, кто из Новороссийска, возле моря не ходите, а то вас может сдуть в море, если это близко подойдете к нему. Или, по крайней мере, не сдуть в море, а обрызгать это водой холодной с моря. Тоже может быть. Но в Новороссийске сейчас, чтобы не выкинуло на берег корабли, из Цемесской бухты почти все выгнали корабли, да даже вроде все выгнали корабли в открытое море. Туда они пошли куда-то на Турцию, ну в сторону Туапсе, в сторону Турции. Пошли наши новороссийские корабли, так что сейчас кораблей в Цемесской бухте нету пока. Это для того, чтобы их не выкинул ветер на берег. Потому что если ветер их выкинет на берег, придется потом ремонтировать, там, восстанавливать. А то может и утопить. Было такое несколько раз в 2002 году, что корабли льдом покрывались и тонули. Несколько раз такое было. А если учить историю, кто хорошо историю знает, то в 1899 году в Новороссийске несколько кораблей так деревянных затонуло вместе с людьми тогда. По-моему, тогда 7 человек погибло, что ли, или чуть меньше. Ну, короче, система такая вот, корабль льдом покрывается, волны летят, корабль льдом покрывается и тяжелеет, и поэтому тонет. Вот так. Вот в 2002 году было зимой, это ужасный ветер тоже с морозом. В 2012 году был тоже ужасный ветер, тоже с морозом. А сейчас апрель месяц, сейчас 16 апреля, даже уже скоро 17 можно считать. Вот сейчас через 2 часа или через 3 будет 17 апреля, и сейчас ветер дует, но хорошо, что без мороза, потому что если бы был ветер с морозом, то было бы значительно хуже, чем такой ветер дует.
Поэтому беспокоиться не стоит все-таки. Сейчас не зима, если бы была зима и такой бы ветер был, было значительно хуже. Поэтому беспокоиться не стоит. Я думаю, что ветер этот перестанет дуть где-то через день или через два, и все будет хорошо. Так что вот так вот.